С наступившим Новым годом, друзья! Можно, конечно, жрать салатики, но что-то я подумал, что салатиков я уже наелся, поэтому решил посвятить время какой-то рыбалке. Вот. Такое вот место, не очень понятное, не очень, но попытаемся поймать рыбу. Значит, вот это у нас воблер с Алиэкспресс. Это у нас осина 130 миллиметров, твичинговая, субсендер, Cast King Mega Javs и удочка Будефа. Она 1,98 и тест у нее от 8 до 30 грамм. Воблер весит где-то 14 грамм, то есть самое-самое то, в общем-то. Такая вот у него игра, мелкая, да, и очень интересно твичится этот воблер. Я намазал сегодня шнур тем самым силиконом, и он пока не сильно впитывает воду, поэтому пока у меня нет обмерзания. На улице где-то -5. Такая погода, скажем, такая для спиннинговой рыбалки считается суровой. Моя цель сегодня может быть поймать щучку. Ну, а если не будет щучки, значит не будет рыбы. Ну, ничего страшного. Свежий воздух, великолепная зимняя природа. Это более чем 4 января 2023 года. Вот. Игра у воблера просто фантастическая. То есть осина делает отличные воблеры, и цена самое интересное, что у него всего-навсего, ну вот у меня он обошелся в 200 рублей. Я считаю, что в наше время это более чем, ну скажем так, гуманно, что ли. Какая игра у воблера фантастическая. Так, там у нас никого нет. Посмотрим теперь вот в этой ямке. Так, никто у нас за воблером не приплыл. Никто у нас воблер не схватил. Но ничего страшного. День только начинается. Глядишь, и произойдет какое-нибудь чудо новогоднее. Силикончик на самом деле, я смотрю, радикально мне помог, потому что я тут ездил на рыбалку еще 2 дня назад, и была на самом деле проблема. Реально все замерзло.
на втором забросе. Ох, нифига себе. У нас первый трофей. Это у нас поймалась ветка. Такая вот активная фишинговая рыбалка. Вызывает много к себе вопросов, но и много удовольствия. Меня спрашивают: Ростислав, ты там что-то на спиннингуем стал? Забросил, да. Такое присутствует в этом году. После пройденной весной операции я вязать мух не смог. Ну, я вязал там как-то разочек-два, но надо навязать много разных. И я поэтому решил немножко порадовать себя другим. Я никогда не было мультипликаторов, мультипликаторных катушек и прочего. Я в этом году решил половить спиннингом, именно вот бейткастинговым. Тем более, что это стало доступно. Китайцы научились делать очень хорошие катушки, делают быстрые резкие удочки. То есть, если раньше бюджет был такой рыбалки, ну, на входе составил бы, наверное, 1050, то сейчас как бы бюджет составляет на вход не больше 10 тысяч. Это если уже совсем удочку получше, там подороже, катушку. Ну, вот этот комплект у меня со всеми возможными вымышленными скидками обошелся не очень дорого. То есть цена вопроса составила сборки вот этой, ну, это может быть сколько уже, я уже ловлю уже не первый день. Ну вот, месяца 4, 5, 6, ну, весны. Это было 5000 рублей. Как бы считаю, это более чем гуманно. И тем, кто хочет попробовать для себя что-то новое, в общем-то, рекомендую. Но вот, можно, конечно, послушаться наших специалистов. Их у нас много. У нас каждый второй специалист. Каждый третий у нас профессионал. И купить себе какой-нибудь комплект, там, удочку там за 40 тысяч, там, катушку там купить, еще там сказать, что вот, она не откажет, она мало ли чего. Но я могу сказать, что вот по опыту моему, вот этот 5000-ный бюджет еще ни разу не отказал, ни разу не подвел и позволяет мне развлекаться по полной программе, как бы. Вот, поэтому искренне рад за людей, которых бюджет позволяет покупать удочки по 50 тысяч. Нисколько их не осуждаю. Вот, но людям, которые вот не знают, пойдет им, не пойдет, понравится, не понравится. Ну, тут же много нюансов, там, видишь, тут такая вот тема, что вот, скажем, на фоне какого-нибудь, ну, безинерционного комплекта, который забрасывает дальше, вот, то есть такой вариант выглядит как бы несколько, ну так, ой, а вдруг это ж надо еще забрасывать научиться, там перебежки бывают, путаница, все бывает в жизни, и так бывает, и эдак бывает, но могу сказать, что, конечно, на фоне того, что сделал Китай за последние 30 лет, то, что происходит у нас, это очень-очень грустно. Да, интересно, -5, а река течет. Так, здесь мы тоже никого не нашли. Но можно вот еще вот туда вот разочек отправиться. Вот что-то я зацепил. Какое-то дерево, что ли. Он даже волоку за собой. Ага. Осина. Вот это вот, конечно, очень такой удачный воблер такой. Осина такая.
Качество отличное, тройники, заводные кольца, все вот вообще огонь просто. Все это великолепие за каких-то 200 рублей. Вот просто поражаюсь там сейчас потратить на рыбалку, если поехать там, зайти в магазин какой-нибудь, там рыболовный центр, блядь. Там, наверное, купив 5 воблеров, оставишь целое состояние, зарплату, наверное, вот. Там мегабасы там по 2,5, по 3000 рублей за штуку. Представляешь, вот как вот, а как вот такой воблер там за 3000 рублей бросать вот такую реку? Ну вот я просто пытаюсь понять. Вот ты как бы приехал на такую вот реку и думаешь, я буду ловить рыбу. Подходишь, а все в таких вот коряжинах. И ты такой думаешь, ёпте, а как вот ловить в такой реке? Потому что реально есть огромные шансы. Я, конечно, тоже не хочу ничего оторвать, но в любом случае, скажем, потеря такого воблера за 200 рублей со сроком ожидания 2 недели, наверное, будет все-таки не такая чудовищная, как потеря мегабаса там за 3,5, там, за 4 рубля, блин. Что-то я хожу, а не клюет. Рыба не чувствуется. Вот она. Вот она. Ну вот. Спасибо, Ростислав. Вот такая у нас первая рыба этого сезона. А, какая красавица. Вот она рыба. Ну, с открытием спиннингового сезона. Очень даже хорошо.